Приехали мы на новый объект. Двухэтажный дом. Плиты перекрытия. Первый, второй этаж. Большая комната. Комната зала. Здесь планируется в углу поставить угловой камин. Вот материалы, которые у нас будут использоваться. Камин будет делаться под черновую из забутовочного кирпича с использованием шамотного кирпича для внутренней кладки. Хозяин потом сам будет облицовывать его керамогранитом или каким-то другим материалом. У нас имеется здесь шахта наверх, уже готовая. Будем ее гильзовать вот этими трубами. Вот. Проделали отверстие под забор воздуха, для того, чтобы камин точно не дымил. Вот. Будем использовать вот такие вот кирпичи забутовочные. И камин будет располагаться здесь в углу. Дальше смотрите.